Вікенд експрес це рубрика Автопатії Скай Welcome. Якщо у вас немає хлопця або дівчини, якщо ви не знаєте, як познайомитись з особою протилежної стадії, якщо ви соромитесь, то для цього існує метод, який вам в цьому допоможе. Що це за метод? У вас є нагода подивитись. Сразу же основное вопрос, рассказывают что это за метод такие знаемства. Ну, мы часто знакомимся в интернете, часто знакомимся где-нибудь, э, ну, может быть, на улице. Но не каждый это сможет сделать. В интернете, когда мы знакомимся, мы э, часто общаемся просто с экраном и фотография, аватарка обычно, либо какой-то звезды, либо какой-то кошечки. А вот здесь, э, на этой вечеринке реальный человек с реальным лицом, с реальным характером, с реальным см... мобильным телефоном. Можно написать смс-сообщение, если вы еще не решились. Можно позвонить. Можно договориться о каком-то общении, выпить кофе, там, ну понятно. Что делать дальше, это люди решают сами. Приходя на вечеринку, они получают мобильный телефон и получают номер, который занесен в книгу контактов. Фотографии с номерами все время крутятся в течение вечеринки, и люди общаются, люди знакомятся. Я думаю, так быстрее, надежнее и и приятнее. Чьи же результаты вашего методу После вечеринки у меня остаются мобильные телефоны. Я читаю смс-сообщения. Но я их не раз не разглашаю, хотя я думаю, что скоро издам книгу. Ну, не скоро, но. Где-то в среднем э, от 10 до 50 сообщений люди за вечеринку. То есть, чем дальше, тем больше, больше, больше. Кто-то делает рассылку, кто-то там э, находит кого-то там. Э, но, э, скажу честно, самое популярное сообщение «Добрый вечер, вы красивая», как вас зовут, там, в конце, может быть, продолжим вечер. Ну, в общем, с все как в жизни. А вам часто насылают смс? Э, очень часто. Еще пропонуют, я еще на секрет. От э, того, что выпить, до того, что провести ночь. Уже удалось с кем-то сегодня познакомиться, с какой-то привабливой девушкой, або с хлопцем. Честно говоря, удалось только немножко поприкалываться над гарматным. Вот, но он так пока еще не успел. Еще пока не успел, я только недавно пришел. Ну, я кикую с девчат, уже промедлю для себя. Я даже езжу, когда в скоростном вижу уже девушек для себя в примете, но э, с дизелью только дошел, пока никого не приметил. Я пришла уже с молодым человеком, поэтому нет, не знакомилась. Нет, пока нет, мы только пришли и все в процессе. Еще нет. А уже кто-то надсылал смс-поведомления? Чи вы, может, кому-то надсылали? Я отсылала уже, да. Уже пора начинать знакомиться. Я почала писати повідомлення, чи тобі? Ні, мені. І що написали, якщо не секрет? А, написали привіт та смайлики поставили. Ще ні. Ви вже комусь написали саме повідомлення? Чи вам, можливо, приходили? А, ще ні, не приходила, але я вважаю, що... Ще не вечер, поэтому я надеюсь, что все попереду. Да, уже удалось познакомиться. Очень приятный вечер, очень много молодых людей, симпатичных. Что вы кому-то смс-поведомление, что вам? Мне? Ну, нет, вору, еще одно я. Если не секрет, что вам написали, чтобы как-то в центре было? Заинтересовать. От вульгарного «красивая попа» до «у вас замечательные глаза» и так далее. А теперь вопрос нашей программы. Який, на вашу думку, найгірший способ порвати відносини из коханою людиною? Самый плохой способ это предательство. Убить. <свят> <свят> Наверное, в день рождения чей-то, либо ее, либо его. Потому что, по-моему, это печально. Измена. Я считаю, не надо искать худший способ. Нужно просто всегда говорить правду. То есть, все значит все. Я думаю, игнорировать человека. Не, ну не просто пропасть для человека. Это я считаю самое ужасное, что есть. Думаю, это не обсудив то, что не нравится, просто разойтись. Я думаю, всегда надо разговаривать тот метод, который сейчас рекламируют, когда человеку глаза ничего не может сказать, а пишет банальное смс. Придумай какую-то там измену, не знаю. Измена это э, самый жахливый способ. Я обожаю, это зрада, зрада кухонной людины. О, это, наверное, обман. Вот. Я считаю, что в лучшем случае любовь, какая бы ни была, лучше говорить правду. Его, я считаю, если его человек обманул, раз это будет простая правда, потому что это самый, наверное, худший. друзі, знайомтесь один з одним, не соромтесь. Вікенд-експрес триває!